Да что? А за что? За что? Я выиграл мяч! Какие даже пассив. время можно! Пойди. Давай! Бросаться! Лезь, ходи! Спокойно, дорабатывай. Наим, давай, руки убираем. Ну ты видишь, спокойно, играй. Леха, тише! Все, ну привез, все! Давайте бросим играть! Тебе надо было право пойти. Давай потом. Можно мне, можно. Давай с ним снять. Бля! Выше, не бросай! Да успокойтесь, ну и все готово. Лево, кто? Далее. Так, спокойно, сзади идет. Можно мне? Бак! Хорош, Леха. Решай. Да! Леха! Пизда Давай, просто! нормально, хорошо? Спокойно. Забивай! Игорек, иди на стрельба, пацаны стоят. Таим, не надо туда идти, Таим. Поуже в центре стань. Лево, если что, Васек. Играй, Ванек. Игорек, ниже. Стань, постой, время еще есть! Давай, давай! Давай, живи. Ванек, убегай далеко, Играй! ты последний! Ярик первый, блядь, Павел. Вань! Играй. Играй! Вань! Вань, делай! Вань, иди! Ванек! Говори назад! Хорош, Ванек!
Даня. Не спеши. Дай, верни. Блядь, вы не знаете, что с мячом делать, не надо делать. Выше, иди, не стой! Делай движение, чтобы он не стоял. Тихо, забирай мяч, забирай, сеть, быстрее. Игорь, найди игрока. Лево идет. Лево, вправо, центр. Вань, найди игрока, Ванек. Блядь, Виталик, закончи, встань и стой. Вань, поменяйся, Даня. Вань. Пойдем, не надо за ним идти, он придет, Вань. Центр оружие. Браво. Таня, ты без игрока. Хорош, еще помоги. Давай, судья. Игорь, извини. Ой, Витя, дядь, Вань. Игрок, Вань, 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 Вань. Встречайте, пацаны. Один уходит, Данечка, спускайся. Давай, Данечка, ближе. Если идет кто-то, то делайте вместе. Передай. Лево. Даня. Хорош, все. Води. Хорошо. Води быстрее. Своем смена, на своем. Пацаны, готовьтесь и смотрите по игрокам. Перебирай. Игорь, перебирай игрока. Да. Не бросайся. Ты можешь стоять в ворот. Сив. Отстав. Встречай, кто встречает? Никита, ты с кем, Никита? Жека, под него. Давай, Никит. давай. Встаём. Давай работай. Жека, не падай. Лёха, с кем ты? Лёха, с кем ты говоришь? Нормально, ставишь. Давай, остался.
надо, блин. Дай, Вась. Не забеги там. Давай, брат. Центр забегай. Справа. Спокойно. Никит, справа. Играй, Глеб, хорош. Ниже. Давай, Никит, давай. Справа. Спокойно, давай, вдвоем. Ребята, давайте уже такие простые моменты. Ладно, вы так помогаете. Вы таких не помогаете. Ниже, помоги. На, Хашнос. Дальше. Пацаны, один. Давай. Вась, давай. Глеб. Разобрали сразу. Прави. Пацаны, игроков, брой. Хорош. Играй. Есть, Никит. Давай назад. Назад, Витя. Давай, дальше. Глеб, бери. Выше, Глеб. Лево, правая рука. Я шире, Макс. Шире. Уже, пацаны, лево. Давай, набирай. Три. Ниже. Давай, Вот удар отбивает, это вот. Что вы чудите, блин? это уже. Четвертая лига. Свои, Ваня. Здорово, Сень. Сейчас здорово. Лево. Право, сам. Право.
влево шаг, влево шаг. Хорош, Вот, Влад. Вот. Пять красиво. И даем бить. Пять проси. Есть 5. Пять. Все. Есть, вышел, судья. Проси пять. Пять, дальше. Еще. Дай, не дай. Ударьте мимо вратаря хоть раз, задрали, блин. Стоите 5 метров. Я! Один, третий. Дальше брод. Смотри! Еще свой. Давайте быстрее. Вон, Марк. Разобрали. Ты это оружие. Спокойно. Помоги. Иди. Ну! Да, я ушел. Левее. Давай. Ближнего не хватает. Рань, вот Дека. Опять вопрос. Спокойно. Уйдет. Аут, правильно, стань. Вратаря можно разыграть.
Ой-ой-ой! Хорош, Жека! Я! Блядь, ну не хватает игрока, пацаны, постоянно. Забегай свой момент. Мне нельзя, мне нельзя. Давай, давай. Спина, Женя, спина! Браво, кто? Спина, Жека, вот, давай. Бросайся. Давайте еще надо, пацаны, давай. Я уверен. Я! Ближе, ближе, Вась. Лев, давай, ну 2-1, блядь, давай работать, что стоишь? Замолчи. Да запрессуйте, блядь. И 6 человек. Давай, давай, втроем. Вась. Ой! Ребята, давайте надевать. Я! Втроем остался. Ну, блин! Лев, что это такое? На своем сне. Есть игрок. Они нас катают, их так само вы катают. Я! Майка, назад, Ванек. Ванечек, ты раскрой. Иди уже, пацаны, я на центр держу. Давай, Ванек, давай, давай. И все, не давайте развернуть. Они тупо забрали. Вот, свои, забери, хорош. Давай, давай, давай. Лев, ну пойди, ну ты... Укрступан, выполняем протокол. 5.